Печь-камин производителя Гуччи, Сербия, Арина. Арина Low, это Арина низкая. Есть еще модель такая же, только на более высоких ножках. Значит, сразу отличительные черты — это печки Гуччи, дверца подпружиненная, то есть она всегда стремится закрыться. Это очень прикольно. Значит, на дверце имеется вот это канал подачи кислорода на горение через колосник, ручка для сброса золы, для того чтобы шевелить колосниковую решетку, не открывая, и регулировка подачи кислорода на стекло. Она производится через вот эту щель в верхней части топки. Значит, что касается самой топки, внутри топки имеются двойные стенки. Топка зафутирована чугунными плитами. Что это значит? Это значит, что вот эти стенки, они являются не корпусом самой печи, а вставками дополнительными, которые принимают на себя всю нагрузку. То есть, если с ними что-то случится, они выйдут из строя, их всегда можно заменить. Разобрав чуть-чуть печку, вы можете ее обновить. Печка, можно сказать, вечная. Значит, в верхней части топки выполнен отбойник из вермикулита, не из чугуна. Это чугунно-литейный завод. Опять же, повторюсь, кто смотрел видео другие про Гуччи. Он мог бы сделать отбойник чугунный, но это более современное решение. Оно позволяет повысить температуру в самой топке и уменьшить расход дров. Вермикулит, он отталкивает тепло в топку, и, соответственно, температура повышается. Также такими же материалами пользуются флагманские производители норвежские, так как не все из чугуна может быть хорошо. То есть тут уже, скажем, более современно думает производитель. Значит, габариты топки самой. Здесь дрова, производитель подразумевается, что они будут закладываться вверх. Длина дров будет 30 сантиметров от дна топки до отбойника практически. По ширине топки также 30 сантиметров практически от края до края. Ну и глубина небольшая, это 24 сантиметра. То есть реально где-то 20 с копеечками дрова будут входить. Такой вот внешний вид печи. Есть возможность установки дымохода сзади. Сзади у топки имеется кожух конвектора цинкованный. Это сделано для того, чтобы вы могли печку поставить ближе к стене. Также в этом кожух-конвекторе происходит конвекция. Снизу захватывается холодный воздух между оцинкованным листом и стенкой топки. Он нагревается и выходит горячий. То есть снимает температуру с задней стенки печи. Если мы вот это отверстие в кожух-конвекторе перфорированное убираем, сюда устанавливаем патрубок дымохода. В комплекте идет, как обычно, фирменная перчаточка Гуччи. Такой вот этот зольный ящичек. Высота печки составляет где-то около 70
3 сантиметров. Глубина ее 35. Ширина Здесь продается 47.